Приближается Новый год, и практически каждый словечанин может сделать наш город лучше. И исполком сделал первый шаг. Еще в ноябре выпустил распоряжение о проведении конкурса на краще новорічне оформлення міста у 2020 році. За період з 19 грудня 2019 року по 8 січня 2020 року. Для участия в конкурсе приглашаются предприятия и организации, а также словечане, которые проявят желание ярко оформить фасад, дом, витрину и даже балкон к встрече Нового года 2020 года и Рождества. А именно, цитата из положения. «Забезпечити наявність світлової новорічної ілюмінації, наявність прикрас, які символізують Новий рік, бренд та символіку міста Славутича, новорічне оформлення фасадів, будинків, вітрин, балконів, святкове оформлення прилеглої території». Члени журі, 8 известных словечан, готовы по предварительной заявке с 19 декабря по 8 января осмотреть украшенные объекты, а потом на специальном заседании определить победителей. А победители ждут грамоты и ценные подарки. Хотелось бы сразу отметить, что уже вечером 3 декабря мы увидели первый украшенный балкон на улице Дружбы народов 17. 6-й этаж. Браво! За 28 дней до Нового года. Хотелось бы сделать заявку в оргкомитет, пусть и не самое продвинутое украшение, но первое на улице Дружбы народов. И стоит, пожалуй, жюри отметить или взять на заметку. Впрочем, наша телекомпания готова отблагодарить словечанина в середине декабря. А вообще, конечно, приятно, когда украшен центр города особенно. Ну, скажем так, как в Чернигове. Еще лучше, если вы украсите свой дом или коттедж, ну, примерно так, как в популярном фильме «Добро пожаловать» или «Соседям вход воспрещен». Помните? Словечане, попробуйте начать хотя бы с балкона. Итак, вы готовы принять участие в конкурсе на лучшее новогоднее оформление города? Времени осталось совсем немного. Конкурс пройдет с 19 декабря до 8 января. А этого уже точно никто не ожидал. Видимо, объявленный конкурс повлиял. Коммунальщики нашего города сегодня уже практически поставили каркас для новогодней елки на центральной площади. Это абсолютный рекорд Славутича. Браво!